Часть 3. Дар орла. Глава 9. Правила Нагваля. Дон Хуан был очень скуп на информацию о своем прошлом и о своей личной жизни. Его сдержанность была главным образом дидактическим средством. Насколько это касалось его самого, его время начиналось с того момента, когда он стал воином. Все, что случилось с ним раньше, значения не имело. Все, что мы с Лагордой знали о его прошлом, это то, что он родился в Аризоне. Его родители были индейцами племен Яки и Юма. Когда он был еще ребенком, родители перевезли его жить к индейцам Яки в Северную Мексику. В 10-летнем возрасте его закрутил водоворот воин Яки. Мать убили, а отца захватили в плен мексиканские солдаты. Дона Хуана с отцом сослали в резервацию для репатриантов на южной окраине штата Юкатан, где он и вырос. Он никогда не рассказывал нам о том, что происходило с ним в этот период. Он полагал, что говорить об этом никакой необходимости нет. Я считал иначе. Значение, которое я придавал этому периоду его жизни, было связано с убеждением, что все отличительные черты и характер его лидерства коренятся в опыте, приобретенном им в то время. Однако не этот опыт, каким бы важным он ни был, сделал Дона Хуана столь неизмеримо значительной фигурой в наших глазах и в глазах его товарищей. Своим выдающимся положением он был обязан тому случайному происшествию, благодаря которому он включился в правила. Быть вовлеченным в правила все равно, что жить в мифе. Дон Хуан и жил мифом. Мифом, поймавшим его и сделавшим Нагвалем. Дон Хуан говорил, что когда правило поймало его, он был агрессивным и неуправляемым человеком, живущим в изгнании, как жили в то время тысячи других индейцев племени Яки. Он работал на табачной плантации в Южной Мексике. Однажды, в результате роковой стычки из-за денег со своим напарником, он получил пулевое ранение в грудь. Когда он пришел в себя, над ним склонился старый индеец, ощупывающий рану в его груди. Пуля застряла в мышцах у ребра, не пробив груди. Дон Хуан 2-3 раза терял сознание от шока, потери крови, по его собственным словам, от страха перед смертью. Старик-индеец извлек пулю, и, поскольку Дону Хуану некуда было идти, взял его к себе домой и выхаживал в течение месяца. Старый индеец был добрым, но жестким человеком. Однажды, когда Дон Хуан достаточно окреп, старик нанес ему сильнейший удар в спину и заставил его войти в состояние повышенного осознания. Затем, без лишних церемоний, он открыл Дону Хуану часть правила, относящуюся к Нагвалю и его роли. Дон Хуан проделал то же самое со мной и Лагордой. Он заставил нас сместить уровни осознания и рассказал нам правила Нагваля в следующей форме. Сила, правящая судьбой всех живых существ, называется орлом. Не потому, что это орел или что-то еще, имеющее нечто общее с орлом, либо как-то к нему относящееся, а потому что для видящего она выглядит как неизмеримый и сине-черный орел, стоящий прямо как стоят орлы, высотой уходя в бесконечность. Когда видящий смотрит на черноту, являющуюся орлом, 4 вспышки света освещают его сущность. Первая вспышка, подобно молнии, помогает видящему охватить контуры тела орла. Тогда можно видеть белые мазки, выглядящие как перья. Вторая вспышка молнии освещает колышущуюся, создающую ветер черноту, выглядящую как крылья орла. С третьей вспышкой видящий замечает пронзительный нечеловеческий глаз. А четвертая, последняя вспышка открывает то, что орел делает. Орел пожирает осознание всех существ, живших на земле мгновение назад, а сейчас мертвых, прилетевших к клюву орла, как бесконечный поток мотыльков, летящих на огонь, чтобы встретить своего хозяина и причину того, что они жили. Орел разрывает эти маленькие осколки пламени, раскладывая их как скорняк шкурки, а затем съедает, потому что осознание является пищей орла. Орел — сила, правящая судьбой живых существ, видит всех этих существ сразу и совершенно одинаково. Поэтому у человека нет никакого способа разжалобить орла, просить у него милости или надеяться на снисходительность. Человеческая часть орла слишком мала и незначительна, чтобы затронуть целое. Только судя по действиям орла, видящий может сказать, чего хочет орел. Хотя орла и не волнуют обстоятельства жизни ни единого живого существа,
Каждому из них он сделал дар. По-своему, своими собственными средствами, каждая из них, если пожелает, имеет власть сохранить силу осознания, силу не повиноваться зову смерти и тому, чтобы быть пожранным. Каждому живому существу была дарована сила, если оно того пожелает, искать проход к свободе и пройти через него. Для того видящего, который видит этот проход, и для тех существ, которые прошли сквозь него, совершенно очевидно, что орел дал этот дар для того, чтобы увековечить осознание. Для того, чтобы к этой лазейке существовал проводник, орел создал Нагваля. Нагваль – это двойное существо, которому было открыто правило, будь он в форме человека, растения или чего угодно живого. Нагваль уже по самой своей двойной природе стремится искать этот проход. Нагвали приходят парами, образованными мужчиной и женщиной. Двойной мужчина и двойная женщина становятся Нагвалем только после того, как каждому из них будет открыто правило, и каждый из них поймет и примет его полностью. Глазу видящего Нагваль-мужчина или Нагваль-женщина видится как светящееся яйцо, разделенное на 4 части. В отличие от обычных людей, имеющих только 2 стороны, правую и левую, у Нагваля левая сторона разделена на 2 длинные секции, точно так же и правая. Орел создал первых Нагваля мужчину и Нагваля женщину и тотчас пустил их в мир видеть. Он снабдил их 4 женщинами-воинами, которые были сталкерами, 3 воинами-мужчинами и 1 мужчиной-курьером, которых они должны были вести к свободе и заботиться о них. Женщины-воины называются направлениями, 4 углами квадрата, 4 темпераментами, женскими личностями, существующими в человеческом роде. Первая – Восток. Это порядок. Она оптимистична, беззаботна, обходительна, как устойчивый бриз. Вторая – Север. Это сила. Она находчива, резка, пряма, несгибаема, как сильный ветер. Третья – Запад. Это чувство. Она интроспективна, совестлива, артистична, подобно прохладному порыву ветра. Четвертое – Юг. Это рост. Она питает, она шумна, застенчива, тепла, как горячий ветер. 3 воинов-мужчин представляют собой мужской тип деятельности и темперамента. Первый тип – любознательный человек, ученый, благородный. На него можно положиться, он спокоен, полностью предан выполнению своей задачи, какова бы она ни была. Второй тип – человек действия, очень переменчивый, большой весельчак и ненадежный компаньон. Третий тип – организатор за сценой, загадочный, неопознаваемый человек. О нем нельзя ничего сказать, так как сам он никакой информации о себе не сообщает. Четвертый тип – курьер. Это помощник, неразговорчивый, бесстрастный, действует очень хорошо, если его должным образом направить, но не может действовать полностью самостоятельно. Для того, чтобы облегчить задачу, орел показал мужчине и женщине Нагвалям, что каждый из этих 4 типов мужчин и женщин имеет в своем светящемся теле особые черты. Ученый имеет своего рода зазубрину, яркую вмятину у солнечного сплетения. У некоторых людей она выглядит как лужица интенсивного свечения, иногда гладкая и сияющая, как зеркало без отражения. У человека действия есть волокна, выходящие из точки воли. Количество волокон варьируется от 3 до 5. Их толщина колеблется от толщины струны до толстого кнутовидного щупальца до 2,5 метров длиной. Человека за сценой можно узнать не по его отличительным чертам, а по его способности совершенно непроизвольно создавать вспышки силы, которые эффективно блокируют внимание видящего. Находясь в присутствии такого человека, видящий оказывается погруженным скорее в посторонние детали, чем в видение. Помощник не имеет явных очертаний, видящему он кажется ясным свечением безукоризненной оболочки. В женском царстве Восток узнается по почти непроницаемым участкам светимости, чем-то похожим на небольшие обесцвеченные пятна.
Север имеет всестороннее излучение красноватого цвета, похожее на жар. Запад вся окутана как бы тончайшей пленкой, заставляющей ее казаться темнее остальных. Юг имеет перемежающееся свечение. Она мгновенно светится, а затем гаснет, чтобы вспыхнуть вновь. У Нагваля и женщины, и мужчины в их светящихся телах заметны два различных типа движения. Их правые стороны колышутся, а левые вращаются. В личностном смысле Нагваль-мужчина является опорой, он постоянен и неизменен. Женщина-Нагваль всегда воюет, и в то же время она расслаблена. Ее осознание постоянно, но не напряжено. Оба они отражают 4 типа их пола, как 4 варианта поведения. Первым приказанием, данным Орлом Нагвалем, было разыскать своими силами другой набор 4 женщин-воинов, 4 направлений, которые были бы точной копией сталкеров, но которые были бы сновидящими. Сновидящие представляются видящему как бы с передничком светящихся волокон в средней части тела. У сталкеров тоже имеется похожее на передник образование, но состоит оно не из волокон, а из бесчисленных мелких округлых протуберанцев. 8 женских воинов делятся на 2 группы, называемые правой и левой планетами. Правую планету составляют 4 сталкера, а левую 4 сновидящих. Воины каждой планеты были обучены Орлом правилу их конкретной задачи. Сталкеры обучались искусству сталкинга, сновидящие – искусству сновидения. 2 женских воина каждого направления живут вместе. Они так похожи, что являются зеркальным отражением друг друга и лишь через безупречность могут найти утешение и вызов в отражении друг друга. 4 сновидящих и 4 сталкеров собираются вместе только тогда, когда им нужно выполнить очень трудную задачу. Но лишь в исключительных обстоятельствах эти 4 могут соединять свои руки, ибо их соприкосновение сливает их в единое существо и должно совершаться только в случае крайней нужды или в момент покидания этого мира. 2 женских воина каждого направления связаны с одним из мужчин в любой требуемой комбинации. Таким образом, они образуют 4 дома, способных включать в себя столько воинов, сколько необходимо. Мужские воины и курьеры тоже могут образовывать независимую единицу или же действовать как отдельные существа в зависимости от обстоятельств. Следующий приказ, полученный Нагвалем и его партией, состоял в том, чтобы найти еще 3 курьеров. Они могли быть женщинами или мужчинами, либо же составлять смешанную группу, но все мужчины должны быть из 4-й группы, помощниками, а все женщины должны представлять юг. Чтобы быть уверенным, что мужчина-Нагваль поведет свою партию к свободе, а не отклонится от пути и не окажется совращенным, Орел поместил женщину-Нагваль в ином мире, чтобы она служила маяком, ведя всю партию к выходу. Затем Нагвалю и его воинам было приказано забыть. Они были брошены во тьму, и перед ними поставили новую задачу — вспомнить самих себя и вспомнить Орла. Команда «Забыть» была настолько сильной, что все разделились. В намерение Орла входило, что если они окажутся способными вновь вспомнить самих себя, то они обретут целостность. Только тогда у них появилась бы сила и отрешенность, необходимые для того, чтобы искать и встретить лицом к лицу свое последнее путешествие. Их последней задачей, после того, как они восстановят свою целостность, было разыскать пару двойных существ и преобразовать их в нового Нагваля-мужчину и женщину-Нагваль, открыв им правила. И точно так же, как первый Нагваль, мужчина и женщина были снабжены минимальной партией. Они должны были снабдить новую пару Нагвалей 4 женскими воинами, которые представляли бы собой сталкеров, 3 мужскими воинами и 1 мужчиной-курьером. Когда первый Нагваль и его партия были готовы пройти через проход, первая женщина-Нагваль ждала, чтобы повести их.
При этом им было приказано взять новую женщину Нагваль с собой в иной мир, чтобы она служила маяком своим людям, оставляя нового Нагваля в мире, чтобы повторить цикл. В мире минимальное количество воинов под руководством Нагваля равно 16. 8 женских воинов, 4 мужских воина, считая Нагваля, и 4 курьера. В момент покидания мира, когда к ним присоединяется новая женщина Нагваль, число воинов партии Нагваля составляет 17. Если его личная сила позволяет ему иметь больше воинов, то может быть добавлено число кратное 4. Я потребовал от Дона Хуана объяснить, как правило стало известно человеку. Он растолковал, что правило бесконечно и охватывает каждую грань поведения воина. Интерпретация и накопление правила является работой видящих, чьей единственной задачей из века в век было видеть орла, наблюдать за его бесконечным потоком. Из своих наблюдений видящие сделали вывод, что если светящаяся оболочка человечества будет сломлена, то появится возможность найти в орле слабое отражение человека. Невыразимые указания орла могут быть восприняты видящими, правильно истолкованы ими и накоплены в форме свода правил. Дон Хуан объяснил, что правило – это не сказка, и что перескочить к свободе не означает вечной жизни в том смысле, как обычно понимается вечность, как непрерывная бесконечная жизнь. Правило утверждает, что существует возможность сохранить осознание, обычно распадающееся в момент умирания. Дон Хуан не мог объяснить, что это значит. Сохранить такое осознание, возможно, он даже не представлял себе этого. Его бенефактор говорил ему, что в момент перехода входишь в третье внимание, и тело во всей его полноте озаряется знанием. Каждая клетка мгновенно осознает себя и целостность всего тела. Его бенефактор говорил также, что это осознание бессмысленно для нашего многокомнатного ума. Поэтому критическая точка борьбы воина состоит не только и не столько в том, чтобы осознать, что переход, о котором говорит правило, означает переход к третьему вниманию, сколько в том, что такое осознание вообще существует. Дон Хуан сказал, что сначала правило было для него чем-то таким, что находится исключительно в царстве слов. Он не мог представить себе, каким образом правило связано с действенным миром и его законами. Однако после напряженного ученичества под руководством его бенефактора он сумел постичь истинную природу правила и полностью принял его как ряд практических указаний, а не просто как миф. С этого момента у него не было проблем в том, что касалось третьего внимания. Единственная преграда на его пути выросла из-за его полной убежденности, что правило – это карта, с которой он должен сверяться, чтобы в буквальном смысле найти в мире проход. Каким-то образом он без всякой на то необходимости задержался на первом уровне развития воина. А в результате собственная работа Дона Хуана как лидера и учителя была направлена на то, чтобы помочь ученикам, а в особенности мне, избежать повторения его ошибки. Работая с нами, он добился успеха в том, что провел нас через 3 стадии развития воина, ни на одной не делая чрезмерного акцента. Сначала он вел нас к принятию правила как карты, затем к пониманию того, что можно достичь высшего осознания, поскольку оно существует, и, наконец, привел нас к фактическому переходу в иной скрытый мир осознания. Для того, чтобы провести нас через первую стадию принятия правила как карты, Дон Хуан сообщил нам классификацию Нагваля и его роли и показал, что все в ней соответствует неоспоримым фактам. Он добился этого, позволив нам, пока мы находились в состоянии повышенного осознания, иметь неограниченные контакты с членами его собственной группы, представлявшими собой живые воплощения 8 типов людей, описанных правилом. В ходе общения с ними нам были открыты еще более сложные и содержательные аспекты правила, пока, наконец, мы не поняли, что включены в сферу чего-то такого, что мы сначала рассматривали как миф, но что в действительности было картой.
Дон Хуан рассказал нам, что в этом аспекте его случай был идентичен нашему. Его бенефактор помог ему пройти через эту стадию, разрешив ему точно такое же общение. С этой целью он постоянно переводил его то в левое, то в правое осознание, так же, как поступал с нами Дон Хуан. На левой стороне он познакомил его с членами его собственной группы, с 8 женскими и 3 мужскими воинами, с 4 курьерами, которые были, как и полагается, точнейшими образцами типов, описанных правилом. Эффект знакомства и общения с ними был для Дона Хуана потрясающим. Это не только заставило его рассматривать правила как фактическое руководство, но и дало ему возможность понять масштаб неизведанных возможностей. Он сказал, что к тому времени, когда все члены его собственной группы уже были набраны, он настолько основательно стоял на пути воина, что воспринял как само собой разумеющееся тот факт, что без каких-либо особых усилий с чьей-нибудь стороны они оказались точной копией партии воинов его бенефактора. Сходство их личных вкусов, предпочтений и прочего не было результатом подражания. Дон Хуан считал, что они принадлежали, как отмечено правилом, к особым группам людей, похожих как внешне, так и внутренне. Единственным различием среди членов одной и той же группы были высота и тембр их голоса, звук их смеха. Стараясь объяснить мне последствия общения с воинами его бенефактора, Дон Хуан обратил особое внимание на существенную разницу между его бенефактором и им самим, в том, как они истолковывали правила, а также в том, как они вели и учили других воинов принимать его в качестве карты. Он сказал, что существует 2 типа интерпретаций – универсальное и индивидуальное. Универсальное толкование принимает к установке основного отдела правила такими, каковы они есть. Для примера, можно было бы сказать, что орлу нет никакого дела до человеческих действий, и все же он предоставил человеку проход к свободе. Индивидуальная же интерпретация является тем заключением, к которому приходят видящие, используя универсальные интерпретации как исходные посылки. Например, поскольку орлу нет до меня никакого дела, я должен убедиться, что мои шансы достичь свободы возрастают благодаря, быть может, моей решительности. Согласно Дону Хуану, он и его бенефактор были совершенно различны в отношении тех методов, которыми они пользовались, чтобы вести своих подопечных. Его бенефактор вел железной рукой, и, следуя своему убеждению, что с орлом ни о каких послаблениях не может быть и речи, ничего никому не давал прямо. Вместо этого он активно помогал каждому действовать самостоятельно. Он считал, что дар свободы, пожалованный орлом, не ниспосланная благодать, а только шанс получить шанс. Дон Хуан, хотя и признавал достоинство метода своего бенефактора, не был с ним согласен. Позднее, когда он уже стал самостоятельным, он сам увидел, что при этом методе тратится драгоценное время. Для него более уместным было поставить каждого перед определенной ситуацией, заставить принять ее, а не дожидаться, пока каждый станет готов принять ее самостоятельно. В этом и состоял его метод взаимодействия со мной и другими учениками. Ярким примером такого различия в руководстве была первая встреча Дона Хуана с воинами его бенефактора. Заповедь правила состояла в том, что его бенефактор должен был найти для Дона Хуана сначала женщину Нагваль, а затем 4 мужчин и 4 женщин, которые составили бы его партию воинов. Его бенефактор видел, что Дон Хуан не имеет еще достаточной личной силы, чтобы принять на себя ответственность за женщину Нагваль. Поэтому он изменил последовательность и попросил женщин своей собственной партии найти для Дона Хуана сначала 4 женщин, а затем 4 мужчин. Дон Хуан признался, что был захвачен идеей такой перестановки. В его понимании эти женщины предназначались ему, что по его представлению означало сексуальные отношения. Он, однако, необдуманно поделился своими предвкушениями с бенефактором, и тот немедленно познакомил Дона Хуана с мужчинами и женщинами своей партии, предоставив ему самому общаться с ними.
Для Дона Хуана встреча с этими воинами была настоящим испытанием. И не только потому, что они намеренно жестко контактировали с ним, но и потому, что сама природа такой встречи должна была быть прорывом. Дон Хуан сказал, что взаимодействие в левостороннем осознании не произойдет, если не все участники разделяют это состояние. Именно поэтому он переводил нас в левостороннее осознание только в тех случаях, когда мы должны были встречаться с его воинами. Этой процедуры придерживался и его бенефактор, взаимодействуя с ним. Дон Хуан кратко рассказал мне о том, что произошло во время его первой встречи с членами группы его бенефактора. Он считал, что я, возможно, смогу использовать его опыт, хотя бы как пример того, чего можно избежать. Он сказал, что мир его бенефактора был удивительно завершенным. Членами его партии были индейские воины со всех концов Мексики. В то время, когда он их встретил, они жили в отдаленном горном районе Мексики. Когда Дон Хуан добрался до их домов, его встретили две очень похожие друг на друга особы, самые крупные индейские женщины, каких он когда-либо встречал. Они были угрюмы и мрачны, но черты их лиц были не лишены приятности. Когда он попытался пройти мимо них, они зажали его между своими огромными животами, схватили за руки и начали избивать. Они швырнули его на землю и уселись сверху, едва не раздавив ему грудную клетку. Они продержали его без движения почти 12 часов, припираясь с его бенефактором, который должен был без остановки говорить всю ночь напролет, пока утром они наконец не отпустили Дона Хуана. Больше всего его испугала непреклонность в глазах этих женщин. Он думал, что с ним уже все кончено. Они будут сидеть на нем, пока он не умрет, что, по их словам, они собирались сделать. В нормальных условиях после этого должен был последовать перерыв на несколько недель, прежде чем знакомиться с другими воинами. Но из-за того, что его бенефактор хотел оставить его в их среде одного, Дон Хуан немедленно был отведен на следующую встречу. Его познакомили со всеми в один день, и они отнеслись к нему как к грязи. Они утверждали, что он неподходящий для работы человек, что он слишком неотесан и глуп, молод годами, но уже одряхлел и износился. Его бенефактор блестяще выступал в его защиту. Он говорил им, что они могут изменить эти условия и что как для них, так и для Дона Хуана должно быть высшим удовольствием принять такой вызов. Дон Хуан сказал, что его первое впечатление оказалось правильным. С этих пор для него существовала только работа и бесконечные трудности. Женщины видели, что Дон Хуан был ненадежным, и что ему нельзя доверить выполнение такой сложной и деликатной задачи, как вести 4 женщин. Поскольку сами они были видящими, они имели собственную интерпретацию правила, и поэтому решили, что Дону Хуану сначала будут полезны 4 мужчин, а затем уже 4 женщины. Дон Хуан сказал, что их видение было верным, потому что для того, чтобы иметь дело с 4 женскими воинами, Нагвалю надо находиться в состоянии всепоглощающей силы, безмятежности и контроля, то есть в таком состоянии, которое для него тогда было невообразимым. Его бенефактор поместил его под непосредственное наблюдение 2 своих западных женщин, самых свирепых и бескомпромиссных воинов из всех. Дон Хуан сказал, что все западные женщины в полном соответствии с правилом безумствуют и что о них надо заботиться. Под воздействием искусства сновидения и сталкинга они теряют правую сторону, свой рассудок. Их ум легко воспламеняется из-за необыкновенной обостренности левостороннего восприятия. Потеряв рассудочную сторону, они становятся безупречными сновидящими и сталкерами, поскольку их больше не сдерживает никакой рациональный балласт. Дон Хуан сказал, что эти женщины излечили его от похоти. В течение 6 месяцев он большую часть времени проводил в корсете, подвешенный к потолку их сельской кухни, как коптящийся окорок, пока окончательно не очистился от мыслей о достижениях и личном удовлетворении. Дон Хуан объяснил, что подвешивание в корсете – превосходный способ для исцеления от некоторых болезней, не являющихся телесными.
Идея состоит в том, что чем выше человек подвешен и чем дольше он не имеет возможности коснуться земли, болтаясь в воздухе, тем выше вероятность по-настоящему очищающих последствий. Пока западные воины очищали его, остальные женщины были заняты поисками мужчин и женщин для его партии. На выполнение этой задачи ушло несколько лет. Тем временем Дон Хуан был вынужден самостоятельно взаимодействовать с воинами его бенефактора. Присутствие этих воинов и контакт с ними настолько его угнетали, что ему стало казаться, что он никогда не избавится от этого давления. А результатом явилось полное и безусловное принятие им правила. По словам Дона Хуана, он тратил драгоценное время, размышляя о существовании реального прохода в другой мир. Он считал это ошибкой, которой следует по возможности не допускать. Чтобы уберечь меня от нее, он позволил, чтобы требуемое взаимодействие с членами его группы происходило в защищающем присутствии Лагорды или любого из других учеников. В моем случае встреча с воинами Дона Хуана была конечным результатом длительного процесса. О них никогда не упоминалось ранее в случайных беседах с Доном Хуаном. Я знал об их существовании единственно из требования правила, открываемого мне Доном Хуаном по частям. Позднее он признал, что они существуют и что в нужное время мне придется встретиться с ними. Он подготовил меня к столкновению с ними, дав общие инструкции и указания. Он предостерег меня от возможной ошибки при оценке левостороннего осознания, ослепления его ясностью и силой. Он сказал, что находиться в левостороннем осознании совсем не означает немедленного освобождения от собственной глупости. Это означает только более широкую возможность воспринимать, большую легкость понимания и обучения и, самое главное, большую возможность забывать. Когда пришло время познакомить меня с воинами своей партии, Дон Хуан дал мне общее описание партии его бенефактора, чтобы я мог представить себе ее членов. Он сказал, что для внешнего наблюдателя мир его бенефактора казался бы состоящим из 4 домов. Первый был образован южными женщинами и курьером Нагваля. Второй – восточными женщинами, ученым и мужчиной-курьером. Третий – северными женщинами. Четвертый – западными женщинами, человеком за сценой и третьим мужчиной-курьером. В другое время этот мир мог бы показаться состоящим из нескольких иных групп. Первую образовывали совершенно не похожие друг на друга пожилые мужчины, бенефактор Дона Хуана и 3 его мужских воина. Вторую группу составляли 4 очень похожих друг на друга мужчин-курьеров. Третья и четвертая группа включали по 2 женские пары. В одной группе южные и восточные, в другой северные и западные, очень похожие друг на друга, как сестры-близнецы. Эти женщины не были родственницами. Они казались похожими из-за невероятно огромной личной силы, которой обладал бенефактор Дона Хуана. Дон Хуан описывал южных женщин как 2 мастодонтов устрашающего вида, но очень дружелюбных. Восточные женщины были очень красивы, свежи, забавны и услаждали взор. Северные женщины были исключительно женственными, легкомысленными, кокетливыми, озабоченными своим возрастом, но в то же время ужасно непосредственными и нетерпеливыми. Западные женщины временами были безумны, но в другое время представляли собой воплощение жесткости и целеустремленности. Именно они больше всего беспокоили Дона Хуана, потому что у него в голове не укладывалось, как они, будучи столь трезвы, добры и дружелюбны, в любой момент могут потерять свою выдержку и буквально обезуметь. Мужчины же ничем не запомнились Дону Хуану. Он не видел в них ничего примечательного. Казалось, они были всецело поглощены потрясающей силой устремленности женщин и вседозволяющей силой его бенефактора. Что касалось его лично, Дон Хуан говорил, что, будучи брошен в мир своего бенефактора, он осознал, насколько легко и удобно ему было идти по миру без всяких самоограничений. Он понял, что заблуждался, считая, будто его цели
являются единственно стоящими из всех, какие только может иметь человек. Всю свою жизнь он был марионеткой, и поэтому его всепоглощающая амбиция сводилась к тому, чтобы иметь материальные блага, быть кем-то. Он был настолько занят своим желанием вырваться вперед и отчаянием в предвкушении будущих неудач, что у него не было времени осмотреться и хоть что-нибудь проверить. Он с радостью примкнул к своему бенефактору, ибо понял, что ему предоставляется возможность что-то сделать из самого себя. Уж если не остается ничего иного, думал он, то тут есть возможность научиться быть магом. Он признался, что погружение в мир его бенефактора было для него подобно эффекту испанского завоевания индейской культуры. Оно разрушило все, но в то же время заставило его по-новому взглянуть на самого себя. Подготовка к встрече с партией воинов Дона Хуана вызывала у меня, как ни странно, не благоговение и страх, а мелочную интеллектуальную озабоченность в связи с двумя вопросами. Первый – это заявление, что в мире существует только 4 типа мужчин и женщин. Я возражал Дону Хуану, что амплитуда реальной изменчивости людей слишком велика для такой простой схемы. Он не согласился и сказал, что правило окончательно и что для неопределенного числа типов людей в нем нет места. Вторым вопросом была культурная подоплека знания Дона Хуана. Он и сам ее, казалось, не знал, рассматривая свое знание как продукт своего рода всеиндейский. Его предположение относительно этого знания состояло в том, что когда-то в мире индейцев, задолго до завоевания, ожило искусство управления вторым вниманием. Оно, вероятно, в течение тысячелетий развивалось без помех и достигло той точки, на которой утратило свою силу. Практики того времени не испытывали особой необходимости в контроле, и поэтому второе внимание, не имея ограничений, вместо того, чтобы становиться сильным, ослабло из-за возросшей усложненности. Затем явились испанские завоеватели и своей превосходящей технологией уничтожили индейский мир. Дон Хуан сказал, что его учитель был убежден, что лишь горстка тех воинов выжила, смогла вновь собрать свое знание и отыскать свою тропу. Все, что Дон Хуан и его бенефактор знали о втором внимании, было лишь реставрированной версией, имеющей встречные ограничения, поскольку она оформлялась в условиях жесточайшего угнетения.